Alors il y avait des gens qui venaient me voir dans mon cabinet. И приходили люди в мой кабинет. Et je leur expliquais, parce que j'avais l'habitude, à chaque fois que je donnais un régime, j'écris de ma main. И как бы каждый раз, когда я даю рецепт какой-то, я пишу своими руками рецепт. Je ne donne jamais des polycopiés. Я никогда ни копию не даю. Et j'écrivais des Я писала рецепт, мясо, там, рыбу, все. Где-то примерно 2 листа. Et je disais, tout ça, vous pouvez manger tant que vous voulez. И я им сказала, что вот это все можете есть в любое время. Et mes patients me disaient, vraiment, on peut manger И comme vous меня voulez? люди спрашивали, точно можно так есть? C'est formidable et tout. Это потрясающе. Et je leur demande, à mes patients, je leur demande toujours de m'appeler au bout d'une semaine au téléphone. И потом я обычно своих клиентов прошу, чтобы позвонили мне в конце недели. Alors il y avait des personnes qui me disaient, docteur, quand je suis parti de chez vous, je croyais que j'allais tout manger. И как бы когда пациент мне говорил, что когда я ушел от вас, я понимал, что я могу есть все. Mais je me suis rendu compte qu'il n'y a pas de chocolat. Ну, я понял в конце недели, что здесь нет шоколада, Qu'il n'y a pas de vin, что нет вина, qu'il n'y a pas la charcuterie, ni le fromage. там нет ни сыра, ни колбасы. Alors à volonté, c'est bien, mais... Ну, желательно есть, но как бы это тяжело. Bon, mais il me dit, mais on maigrit vite. Но мы похудели быстро. Comme on maigrit vite, on oublie И когда мы быстро qu'il n'y a худеем, pas tout. мы так не акцентируем внимание, что там не все. Ça, c'est ma philosophie. Это моя философия. Parce que je pense que quand on Потому что я maigrit считаю, vite, когда мы быстро худеем, ça apporte du plaisir. это приносит удовольствие. Et ce plaisir, ça permet de supporter le régime. И это удовольствие помогает нам держаться в этих рамках. Voilà. Donc le régime se décompose en 4 phases. Диета состоит из 4 фаз. 2 phases pour maigrir, 2 стадии, чтобы похудеть, 2 phases pour stabiliser. 2 фазы, чтобы как бы удержать этот вес. Voilà. Et la première, c'est Первая très courte, очень короткая, mais très foudroyante dans ses очень résultats. как бы эффективная. Entre 3 jours et 6 jours, Где-то в течение 3-6 дней on mange de la viande, мы едим du мясо, poisson, рыбу, des fruits de mer, морепродукты, de la volaille, du poulet, de la dinde, птицу, des œufs, яйца, du jambon, ветчину. des laitages, des yaourts, des fromages blancs, des Все patates, молочные продукты обезжиренные, du tofu тофу et 2 litres d'eau. и 2 литра воды. 4 jours, c'est à peu près 2 kilos. Где-то примерно за 4 дня вот это 2 килограмма. Et puis après, on ajoute les légumes. А потом мы добавляем овощи. C'est la deuxième phase. Это вторая Et стадия. là, on avance 1 kilo par semaine, 1 kilo par И semaine. потом происходит Jusqu'à- худение 1 килограмм в неделю, Jusqu'à atteindre le bon poids. пока мы не достигнем веса, который нам необходим. Et dans les années 80, 85, Где-то в 95 году je voyais quand même des gens qui maigrissaient, mais qui revenaient me voir. как бы я видела людей, которые ко мне в 80-х худели, потом возвращались ко мне обратно. À cette époque, tout le monde était content de maigrir et ne pensait pas à ce qui se passait И après. как бы все были довольны тем, что они худеют, то есть они не думали о том, что случится потом. Et moi, ça me gênait de revoir, de voir que tout le travail que Меня j'avais fait. смущало, что вся работа, которую я сделала, люди ко мне приходят опять. Et j'ai commencé à travailler sur après-maigrir. И я начала работать над тем, чтобы что будут делать после того, как люди похудели, как C'est их comme ça. держать. C'est comme ça que j'ai commencé à faire ma troisième phase И поэтому я начала разрабатывать свою 3-ю фазу. de consolidation qui commence à partir du premier jour où on a atteint son bon poids. Это фаза Consolidation. закрепления, Voilà. Qui commence à partir которая начинается du moment où on a obtenu le bon с poids. момента, когда мы получили наш вес необходимый. Et cette phase dure 10 jours И эта фаза длится 10 дней pour chaque kilo qu'on a perdu. на каждый килограмм веса. On perd 5 kilos, 50 jours. On perd 5 kilos. То есть если On мы, la doit la теряем, perdre 50 jours. если мы хотим потерять 50 килограмм, нам нужно 50 дней как бы поддерживать эту фазу. 10 kilos, 50 килограмм на день. 100 jours. 500 jours. 10 дней на каждый потерянный 10 килограмм. jours pour Я хорошо знаю. 10 дней На на каждый килограмм. потерянный. 500 jours, c'est trop. Mais elle a fait pas de régime alors. Voilà. Et après, il y avait un régime pour toute la vie. И потом получается как бы диета на всю жизнь. Alors quand on dit régime pour toute la vie, ça fait peur. И поэтому, когда мы говорим, что диета на всю жизнь, это как-то нас пугает немножко. C'est pas un régime. Но это не диета. C'est 3 petites mesures, Это просто небольшое количество. très petites, Очень маленькое. Очень простое. très efficaces, Очень эффективно. mais pas négociables. Но как бы это не обсуждается. On fait ou on fait pas. Либо мы это следуем этому, либо не следуем. Si on fait, je garantis. Если мы следуем, то я гарантирую результат. Si on fait pas, je garantis Если qu'on va мы, reprendre. если мы не соблюдаем, то я гарантирую, что вы наберете вес.
Donc il faut faire. Поэтому нужно соблюдать. Voilà. Вот, например, у нас группа где-то 30-40 человек, Et il me disait, Ducamp, venez voir. и мы сказали, Дюкан, подойди сюда, посмотри. Alors il disait, voilà, aujourd'hui, je vais vous demander, parce que c'était des gens qui venaient se renseigner, pour savoir s'ils pouvaient s'arrêter. Ну, как бы это люди, которые пришли бросить курить. Alors il disait, voilà, aujourd'hui, je vais vous demander une faveur. Une faveur, c'est une gentillesse, un Как бы service. я хочу вас попросить как бы одолжение сегодня. Demain, vous allez arrêter de fumer pendant un jour. Un jour. Завтра вы прекратите курить в течение одного дня. C'est pas beaucoup, un jour. Это немного один день. Je suis le professeur. Я профессор. Je vous demande de le Я faire un прошу jour. это сделать на один день. Alors il disait, qui va le faire? И спросил, кто хочет. Tout le monde Сделать. levait le bras. И Oui, все, oui. кого подняли руки, да. Un jour, oui, un jour. Один день, конечно. Alors il me disait, vous allez voir. Le Сейчас он мне lendemain, сказал, стойте, смотрите. le lendemain, На следующий день on était là. мы были там, Et il dit, alors, qui a fait arrêté hier? и он меня спрашивал, кто вчера не курил. Presque tous. Presque Ну, tous. все, да, сказали Et да. alors, qu'est-ce qui s'est passé ce matin? И он спросил, что случилось сегодня утром. Alors il y avait des gens qui disent, ah, je me suis réveillé et j'ai pris le paquet tout de suite. J'ai И fumé. человек говорит, что я встал с утра и схватился за пачку, давай курите. Alors il me disait, ceux-là, ils sont perdus. Ну, и он мне сказал, что типа тут потерянный человек. Et puis il y avait 3 ou 4 qui disaient, monsieur, И est-ce были que je там, peux refaire encore une deuxième journée? и были там 3-4 человека, которые сказали, а можно второй денек еще тоже? Il me disait, ceux-là, ils sont bons pour s'arrêter. И как бы он сказал, что вот эти вот 3 человека, они вот выиграют. Et quand je rencontre, moi, dans mon domaine à moi, des gens qui me disent ah, je devrais maigrir, mais je n'ai pas le courage, voilà, je n'ai pas le courage. Ну, как бы, если люди говорят, что я хочу похудеть, там у меня нет мотивации. Quand ils sont sympathiques et proches de moi, И когда я чувствую, что они очень приятные, на самом деле, люди, je leur dis, demain matin, я им говорю, что вот завтра днем vous faites une journée de protéines. вы начинаете первый день протеина. Vous vous pesez le matin, Вы взвешиваетесь утром, à jeun, avant de manger, перед тем, как покушать, et le lendemain matin, vous vous pesez à jeun. а потом на следующий день еще раз взвешиваете перед тем, как покушать. Vous prenez le téléphone et vous me téléphonez. И вы берете телефончик и звоните мне. Et il y a des gens qui disent, mais c'est facile. И люди говорят, ну это же просто. Alors je leur dis, continuez. Ну, я говорю, продолжайте тогда. Vous voyez, c'est une question de Видите, как бы это motivation. вопрос как бы мотивации. Des fois, il y a des gens qui viennent me voir qui me disent, docteur, ça fait 3 ans И как бы приходят люди, которые говорят, что вот уже 3 года que j'oublie mon poids. Je ne veux pas penser à mon poids. я уже не думаю о своем весе. Je vois bien que j'ai grossi. Je vois bien que j'ai grossi. И мне нравится, что как бы я толстый. Je passe devant la glace, je ne me regarde pas. И я смотрю, как прохожу мимо зеркала, я просто не смотрю на себя. Donc, je ne veux pas faire de régime. Я не хочу как бы диету соблюдать. Et puis, il y a 3 jours, И потом как бы через 3 дня, je ne sais pas ce qui s'est passé, я не знаю, что там происходит, j'ai envie de me battre. я хочу сражаться с весом. Mais une envie très forte. И очень сильное желание появляется. J'ai la force avec moi. У меня есть силы сражаться. Comme dans Star Trek. J'ai Как la в force avec moi. Стартреке у меня силы есть. Et alors, ils viennent me voir et ils me disent, mais je sais que ça ne va pas durer longtemps. Но потом приходят и говорят, знаете, что это не будет долго длиться. Alors, je veux un vrai régime. Я хочу настоящую Je ne диету. veux pas un petit régime que je vais Il y a perdre une- 100 grammes sur un mois ou 200 ou 100 grammes par semaine. Je veux un vrai régime. Я не хочу там где-то 100 грамм в день, там, я хочу настоящую такую серьезную диету. Et c'est comme ça que j'ai fait ce régime. И поэтому я вот начал Parce que je делать, voulais un régime разрабатывать свой метод. fort. Потому что я хотела сделать очень сильную эту диету. Voilà. Et bon. Ну вот так. Здравствуйте. Bien, merci. Merci bien. Нет, Татьяна. Tatiana. Ирина. Нет, не с той стороны.
Вы зарегистрировали, пожалуйста. Comment c'est votre nom? Merci, merci. Фотографироваться можно? Вот вы подержите, давайте вы Стол подвинется к краю. Нет, вообще магазин да, в принципе, даже появились. Tamar.